Доброго дня, Андрію. Чи чуєте ви мене? Радішо. Ага, чудово, бачимо вас. Ви нас не бачите, ну мене як мінімум, ви не бачите точно, але я дозвольте поставити запитання. Розуміємо, що напружена ситуація в місті в якраз в аспекті того, що жінки миколаївських військовослужбовців, десантників саме досить активно зараз відстоюють те, що їхніх чоловіків ну варто варто рятувати, і вони ставлять досить жорстко свої вимоги до влади. І вчора відбувся. Ну, розгін так званий, Це в медіа назвали розгоном. Я хотів би запитати Андрія, який ну, сам з Миколаєва, в нього є більше інформації. Чи справді це було розгоном? Тобто, у якому форматі це відбувалося, можете пояснити, будь ласка? Ну, фактично, це був розгон. Тому що співробітники міліції окружили жінок, які стояли на пішохідному переході, і відтіснили їх з дороги фактично силою. Жінки сопротивлялися, соответственно, там були кадри міліціонерів з розірвати лицами від ногтей і так далі. Ну, фактично, це було да, їх с дороги. Поэтому, в принципі, подобрана. Андрій, скажіть, будь ласка, ну які, які далі рухи, Ну, я розумію, що ці жінки для них це принципово, це взагалі життєві такі абсолютно питання. Вони відступати, я впевнений не здаються. Далі продовжуються якісь акції протесту, або вони заявляли про якісь такі наміри. Ну, после того, как их разогнали, они вечером, часть из них, 14 женщин, уехали в Киев. А до этого уже часть Николаевских жен и матерей десантников уехали в Киев. Они общались с министром обороны, насколько нам известно. Они продолжают там находиться, ночуют в доме офицеров. А вот еще вот часть к ним после разгона поехала тоже в Киев. Потому что, в принципе, у них при общении с губернатором Николаевской области Николаем Романчуком было два варианта. Либо мы едем в Киев к министру обороны, к президенту, пикетировать там, добиваться своих там, выполнения их требований, либо оставаться здесь, перекрывать мост. И вот после первого перекрытия моста их... Женщины разделялись постоянно на два лагеря. Одни думали ехать в Киев, другие говорили, нечего ехать в Киев. Мы там были уже тысячу раз, это не помогает, лучше будем перекрывать мост. Ну, от після того силового розгону, я не відмови понялі, що залишився варіант їхати в Київ. Угу. Посніть, будь ласка, Андрію, чим мотивували представники місцевої влади? Ну, ми розуміємо, що там вже мають бути якісь юридичні формальності, має прийти судовий виконавець, ну, мають попередити і так далі. Чим вони аргументували ну, цей от розгін, і взагалі яким чином відповідає місцева влада, місцеві представники тим жінкам, які там протестують? Ну, понимаете, в чем э, вопрос? Э, женщины перед тем, как блокировать мост, постоянно общались с губернатором. То есть как бы, они ему не то чтобы угрожали, но они как бы, приходили к нему, как э, э, в единственном, наверное, здесь самому высокому руководителю, представителю президента, за помощью. На вопрос, вы будете звонить куда-то министру обороны, президенту, связывать нас с ними, он отвечал, нет, не буду, я ничем не могу помочь. То есть он первый раз им помог, скажем так, тем, что взял у них письмо, это в первый день перекрытия, в пятницу еще президенту с их требованиями, передал их якобы президенту, президент ответил, десантники 79-й и 72-й бригад молодцы, герои, жены их там молодцы, но, мол, типа вот пытаемся, пытаемся, помогаем. Ну, женщина, естественно, это возмутило, потому что это как бы не решение их вопроса. Они продолжили блокировать мост. На второй день они также сказали губернатору, вы будете что-то делать? Он сказал, нет, я не могу ничего поделать, как бы я все передаю, как бы, но, видите, вот нет никакого как бы, решения. И они снова перекрывают. Я думаю, что как бы, разгон их силовой на, спустя уже сколько часов? 14 плюс, ну, более 20 часов они во второй день держали мост это, конечно, транспортный коллапс серьезный. Я думаю, что этот разгон был вызван тем, что как бы мы выполнить ваши требования здесь на месте не можем, но и как бы ваше перекрытие моста – это для нас тоже большие проблемы. Я знаю, что открывалось уголовное дело, но открыто сейчас уголовное производство по факту перекрытия моста. В принципе, уже открывались до этого уголовные производства на этих женщин. Они раньше перекрывали другую дорогу, намного на по времени на меньшее. И, в принципе, не такая важная была дорога, скажем так. Отрывали уголовное производство милиционеры, но они так и говорили, что мы как бы открываем, но закроем. Потому что мы понимаем этих женщин, мы... но мы должны как бы его открыть. Поэтому сказать, сказать о судебном исполнителе и так далее, это уже слишком, как бы я понимаю, что там до этого было далеко. Поэтому, видимо, им пришлось просто уже силой их оттеснить, как прекратить правонарушение, наверное, на месте. <гум> Дуже дякуємо, Андрію. Скажіть, будь ласка, -як, яка ну, позиція взагалі місцевих медіа? Тобто, ну наскільки адекватно оцінюють і ну, висвітлюють цю позицію жінок в місцевих засобах масової інформації, тобто, ну Просто дуже дуже часто, коли відбувається якісь такі акції, кажуть, що журналісти їх ігнорують. Коли публікували, наприклад, фотографії, зокрема ваші фотографії в Фейсбуці, ви самі писали, що дуже надто мало уваги цій проблемі приділили, взагалі центральні засоби масової інформації. Ну так, да, в перший день, в п'ятницю, коли було перекриття моста, ми з колегами на наступний день вже стоїть, опять же на мосту, говорили про те, що навіть укрнет. не брал ни у кого эту новость, то есть не передавал, скажем так, более массы. И ни одно центральное там интернет-издание тоже об этом не писало. Телеканалы были наши, здесь собственные корреспонденты, а интернет-задания центральные не брали. Нам это было немножко удивительно. Ну, мы для себя это сделали вывод такой, что, возможно, просто центральные медиа не хотят накалять обстановку, потому что в принципе ситуация с этим мостом двоякая. С одной стороны, действительно, ситуация с нашими десантниками критическая, а с другой стороны, сам факт прикрытия моста и требования женщин вывести их уже оттуда. Это накаление обстановки, дестабилизация в какой-то степени ситуации и работа на российскую, на картинку для российских СМИ. Это мы понимаем все. Поэтому и в принципе сейчас позиция очень многих местных журналистов и активистов разделилась, насколько я это вижу. Одни говорят о том, что эти женщины ними манипулируют чуть ли не ФСБ России, там через консульство Российской Федерации и так далее. Другие ну, понимают этих женщин, в принципе пишут их требования, пытаются донести их и до властей, и до центральных медиа и так далее. И в принципе, как бы здесь действительно двоякая ситуация, потому что мы подозреваем, что есть люди, которые пытаются подогреть этих женщин еще сильнее, но говорить о том, что эти женщины сами как по себе не жены десантников, не их матери и какие-то просто там манипуляторы, так сказать, нельзя, потому что это действительно женщины, и мы знаем лично не многих из них. И, в принципе, по ним видно, что это женщины-десантников. Они не требуют того, чтобы их мужей забрали из зоны АТО. Они требуют только того, но они говорят, что мы знаем, за кого мы выходили замуж. Наши десантники готовы воевать, готовы защищать нашу страну. Только хотят это делать с оружием, с вооружением, а не быть мишенью для российских градов уже более двух недель. Вот. Поэтому как бы, здесь двоякая ситуация. Другие говорят, что видели там и про российских журналистов уже, и видели там пару мамочек, которые вроде как ну, накручивают ситуацию и так далее там, на камеру. Вот. Ну, не без этого, я думаю, но в принципе ситуация как бы... Вообще стоит отметить, что в первый день еще в пятницу, когда они перекрыли мост, когда они вообще приехал к ним губернатор Романчук. Ситуация накалилась, вот у женщин, да, их позиция накалилась после того, как к губернатору подошел один из десантников, один из тех, кого 21 июля вывели с одной из высот с Донецкой области, Николаев. Он подошел и сказал ему, что наши ребята стоят там как мясо, и штаб АТО, в штабе АТО сидят крысы, и они сливают информацию о наших передвижениях и так далее. Ну, женщина, скажем женщина, женщины, естественно, впали в истерику, в слезы, и после этого сказали губернатору, вы слышите, мол, типа, вы ничего не делаете, и даже были намерены перекрывать все выезды из города, но они этого не сделали в итоге, но были намерены это делать. Вот. Поэтому, как бы, главным, главным манипулятором здесь, по моему мнению, главным э, фактором накаляющим обстановку являются именно те десантники, которые приехали и это рассказывают. Ну, и, в принципе, их мужья, которые каждый час им заняты, говорят, что здесь полный хаос, там, здесь полный ад и так далее. Никакая подмога не приходит, и мы стоим здесь просто, счет идет там на 1 часы, попадет ли град в нас, либо не попадет град в нас. Вот такое. Тут -от, мені ще наші глядачі скинули зараз. скажу навіть хто Валентина Куч скинула мені у Фейсбуці, якраз дивиться ваше включення. Скинули блог на Українській Правді, блог Айди Болівар. Mm -hmm. Вона пише про те, що тут постійно змінювалися вимоги цих жінок, якось неоднозначно. Оцінюю. Тобто вона якраз, я наскільки розумію, прихильниця скептичних поглядів на те, що відбувається в Миколаєві. каже, що спочатку вони вимагали, щоб перед ними відзвітували голова Миколаївської дата, міський голова. Останні приїхали, але виконання вимог дружини матері миколаївських десантників виявилися поза межами їхньої компетенції. Потім далі вони хотіли, щоб до них приїхав президент України з міністром оборони і командиром цього, цієї от бригади 79-ї. Далі скандували, помогіть лучше бути живим предателем чи мертвим патріотом, і вимагало дозволу українського головнокомандувача для їхніх родин здатись у полон Збройним силам Російської Федерації на Луганщині. Тобто, ну, от, от, такі, така їхня поведінка у авторки цього блога викликає е, скептицизм. Я покажу нашим, щоб не бути голослівним нашим глядачам цей блог, щойно мені скинули. Так він там, ну, там набагато більше аргументів. Як ви взагалі ви особисто до е, ось такого ставитеся погляду на те, що відбувається, вам це дивним не здалося? Чи справді, е, там все, на вашу думку, все чисто, просто жінки їм емоційні через те, що вони переживають? Ну, якщо говорити об этом блоге, ми його якраз вот сьогодні вже прочитали і з колегами обсудили, скажімо так, дуже много утверждений, до яких виникають випросити. Наприклад, там є утвердження о том, що на соседних улицах с этим мостом, в соседних дворах, якобы автор этого блога видела машины с какими-то молодыми людьми, которые навеивали панику среди местных жителей. Сразу возникает вопрос, а где же фото и видео этих машин? Мы такого, например, будучи там, не видели. Там есть утверждение о том, что на мосту находились профессиональные провокаторы из Запорожья. Так вот, я скажу о том, что между первым перекрытием моста и вторым перекрытием моста, там был промежуток полдня, со мной лично связывалась одна из мам десантника 79-й мобильной бригады из Запорожья и сказала о том, что дайте мне какой-нибудь контакт жены матери из Николаева, мы хотим как-то соединить наши усилия, потому что нас тут немного в Запорожье, там, но мы тоже вот волнуемся и тоже хотим как-то вот повлиять на власть нашу, чтобы они что-то сделали для наших десантников. Я связал их с николайскими десантниками, с николайскими мамами, и уже на вечером в субботу я слышу от этих жен, что они вот в Запорожье нас поддерживают. Для меня это не стало никаким там чем-то сверхстранным и так далее, потому что я знал, в чем ситуация. Данный автор утверждает, что это там, ФСБ и так далее. Ну, опять же, как бы цель этого... Ну, мы знаем автор этого блога, это, это не Аида Боливар, как то написано, это Николаевский местный активист, скажем так. Очень много к этому вопросов, к чему это было сказано, потому что ну, очень много утверждений, как палка перегнута немного. Вот. Потому что я еще, еще раз говорю, что мы не отрицаем того, что могут быть там провокаторы, что это выгодно как минимум местным пророссийским настроенным людям использовать эту ситуацию на, в свою сторону. Но ну, говорит о том, что сами женщины эти там организованы кем-то там. Они организованы сами собой, и, в принципе, сам факт того, что э, их требования постоянно менялись, говорит об их истерике. Говорит об, о том, что у них нет единого организатора. Потому что каждая женщина кричит, скажем так, да, и говорит о разном. Одна хочет одного, другая видит ситуацию по-другому. Поэтому я вижу это не исключительно так. Потому что мы здесь первые заинтересованы в том, чтобы выявить здесь пророссийских там, агентов и так далее. Постоянно за этим следим. Это не та ситуация. Дуже дякуємо Андрію, це журналіст інтернет-видання Миколаївської преступності. нет». це його погляд на те, що відбувалося в Миколаєві, на цей силовий розгін и вимоги жінок.